Добро пожаловать на Литру! Этот проект создан для того, чтобы учителям проще работалось, а нам интереснее училось. Здесь мы читаем произведения башкирских авторов, анализируем их, а вам остается только слушать и следить за нашими спорами. Литра – это проект, который научит понимать и ценить родную литературу. Кто, как не сверстники, лучше объяснят сюжетные хитросплетения легендарных произведений. Вместе познакомимся с героями романов, повестей и стихотворений. Поищем ответ на вечный вопрос: а что же хотел сказать автор? Здесь не будет оценок отлично или удовлетворительно. Выдохните. Здесь каждый остается при своем мнении, и мы будем только рады, если вы после каждого выпуска отправитесь в библиотеку. Сегодня на уроке мы познакомимся с творчеством Мифтахиддина Акмуллы. Кстати, Акмулла – это не настоящее имя писателя, а псевдоним. Переводится как «белый, чистый мулла». Настоящее имя писателя – Мифтахиддин Камалетдинович Камалетдинов. Он жил и творил во второй половине XIX века. Акмулла оказал сильнейшее воздействие на всю национальную литературу. Многие тюркские народы считают его своим. Мальчики, знаете этого человека? Нет. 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 Это башкирский писатель, даю подсказку. Я не знаю. Этого человека знаете? Да. Да. Кто это? Писатель. Писатель, да. Акмулла. Здравствуйте. Вы знаете этого человека? Антон, ты знаешь? Ну нет. Муса Галиев. Не знаю я. Нет, а может быть вы знаете? Ой, я не знаю. Кто это? Это Мифтахиддин Акмулла. Акмулла. Да. Мифтахиддин Акмулла. Член университета есть. Ну Акмуллы. я... Может быть, где-то видела, знакомое лицо, согласись? Не знаю. Может быть, вы знаете этого человека? Ну, не очень у нас сейчас время, надо одевать карапуз нам. Может быть, вы знаете этого человека? Нет, к сожалению. А ты? Нет, не знаешь? Ну, какие-то догадки есть? Нет, я понимаю, что это какой-то выдающийся человек. Знаете этого человека? Нет. Хорошо. Здравствуйте, знаете этого человека? Акмулла. Он Сасан поэт, башкирский поэт, который писал на казахском, на татарском языке. Отлично. Может быть, вы что-то вспомните? Ну, я знаю только БГПУ имени вот этого человека. Знаешь вот этого человека? Нет. Вообще нет. Никого не напоминает. Нет. Не знаю, если честно. Стыдно, но не знаю. Сказать не могу. Я видел, но сказать не могу. Ты знаешь, что это за человек? Нет. Нет догадок. Ой, это Мусагали, по-моему. А фамилия? Нет, не помню тоже. Но тоже знаю. Тоже башкирский какой-то. Да, башкирский писатель – это Мифтахиддин Акмулла. А, нет, не знаю. Акмулла много изучил путем самообразования. Ему было интересно все, он не мог просто усидеть на месте. Отец Акмуллы, Камалетдин, совершенно не понимал и не разделял его увлечения. Тогда, не найдя себе места в родном ауле, Мифтахиддин взял отцовского коня и отправился в путь. Годы скитаний стали для него своеобразной школой жизни. Итак, дорогие друзья, мы приступаем к обсуждению произведений Мифтахиддина Акмуллы. Сегодня, наверное, не будем останавливаться на каких-то определенных произведениях, обсудим все творчество. Всем привет, мои дорогие ребята, друзья! Я знаю то, что он сделал огромный вклад именно в башкирскую культуру, в творчество башкирское. Как вы считаете? Расскажите, поделитесь Он был своим не просто поэтом, он был философом. Дарья Шепелева, ученица 10 класса гимназии номер 121. Она увлекается эстрадными танцами, пишет стихотворения и мечтает работать режиссером телепрограмм. Призывал народ добиться перемен для общества всего в целом. Но он же как раз-таки и был таким человеком, который помог открыться школам очень многим в Башкортостане и, в принципе, дать обучение, дать образование людям, башкирскому народу. Что меня заинтересовало в биографии Мифтахиддина Акмуллы, в том, что именно в творческой биографии, хочу заметить, он поэт-импровизатор.
Дарья Карпова, ученица 11 класса школы номер 127. Ее хобби – приготовление десертов и пешие походы. Литература – ее любимый предмет в школе. Он никогда почти не записывал свои произведения, а выступал, готовясь устно. И вот это уже, наверное, забытая традиция у поэтов, которые сейчас выступают. Также он мастер сатиры. Не знаю, вы знакомы с произведениями его сатирическими или нет, но он всегда высмеивал необразованность своего же народа и призывал их учиться. Поэтому творчество Мифтахиддина Акмуллы открывает для меня и, наверное, для многих стихотворение «Башкиры, учитесь». Ну, в принципе, Акмулла — это такой представитель старой школы, один из немногих представителей башкирской литературы еще в XIX веке. Руслан Николаев, ученик 11 класса школы номер 97. Руслан обожает театры, ненавидит соцсети и отлично разбирается в истории. Ну, допустим, если мы берем каких-то современных, там, в 20 веке писателей, это все-таки более европейская школа, мы должны понимать, а тут уже тюркская традиция, то есть тут очень много, ну, видно перекликания с исламскими мотивами определенными, там, с Кораном, условно, даже тем же. И, в принципе, исламское мировоззрение очень сильно сформировало и тюркские произведения, там, Омар Хайям, все вот эти вот произведения, они очень перекликаются с произведением Мифтахиддина Акмуллы, потому что это одна культурная среда. И как раз-таки тем интересен Акмулла, что он один из немногих людей, которые к ней принадлежат в башкирской литературе. Вообще, Акмулла – это такой автор, чьи книги должны быть настольными. Мария Гордиенко, ученица 10 класса Республиканской полилингвальной многопрофильной гимназии номер 1. Она не ограничивает себя только пятерками, спокойно может получить трояк по литре. Мечтает бить татуировки и снимать фильмы. Книги, они же несут свет, они несут учение. И Акмулла, он педагог. Через его книги люди просвещаются. Да, и вот Маша правильно подметила, действительно, Акмулла был просветителем. У меня вот сейчас в руках книга, которая называется просто «Просветители». Это новое издание. Ну, конечно, 2015 год не такое уж и новое. Да, нет, это просто наше издание именно Республики Башкортостан. Сюда внесены самые значимые деятели культуры, именно традиционной башкирской культуры. И открывает эту книгу, саму первую книгу, именно Акмулла. Вот. Она мне очень нравится, я ее взяла в библиотеке. Уникальна она тем, что здесь есть не только биография Мифтахиддина Акмуллы, хоть и краткая, но очень насыщенная и интересная. Мне кажется, ее должен знать каждый, кто знакомится с автором. Но и также фотографии. Это реконструкции тех времен, в которые жил сам Мифтахиддин Акмулла. Вот. Их достаточно много. Они рассказывают о традициях, они рассказывают о том, как Мифтахиддин Акмулла путешествовал и что он видел, когда просвещал вообще башкирский народ. Вот, например, фотография башкиры с женами и детьми. И вот не зря же у нас как раз-таки Башкирский педагогический университет назван Да, кстати, очень верно. именем Ну, Мифтахиддина я хотел бы Акмуллы. замечание сказать, то есть просветитель, но вот особенность именно его поэзии и творчества, ну вот если читать его стихи, это именно какая-то императивность определенная присутствует. То есть очень, ну, присутствуют поэты и писатели, которые рассуждают, которые не дают конкретного ответа, не дают пути, они просто условно ставят вопрос. А Акмулла, он говорит, как нужно поступать. То есть он сразу дает ответ на определенные вопросы, дает очерчивает человеку путь, по которому он должен идти, и говорит, чтобы человек по этому пути шел, в первую очередь. То есть это вот одна из особенностей, которую я заметил, когда читал, это именно императивность, причем во многих стихах она именно очень ясно прослеживается. Дошедшее до нас творческое наследие Мифтахиддина Акмуллы невелико по объему. Многие его произведения утрачены, на это есть свои объективные причины. Акмулла большинство из них хранил в памяти, ведь создавал он их прежде всего для устного исполнения. В то время издание книги было невозможным для своенравного поэта-скитальца. В этой маленькой книжке целый наставник сидит и говорит, не то, что говорит, что тебе делать, он просто помогает. Да, он наставляет, он как наставник, он призывает как бы отстаивать свои права, свою независимость. Он вот в своих произведениях он даже показывает
любовь к бедным, он выражает свою любовь к ним, и он как бы призывает народ к просвещению, к независимости. У Акмулы был бунтарский, необычный для того времени взгляд на жизнь. В его произведениях рассказывается про годы скитаний по степям, сравнение быта и образа мыслей бедняков и богачей. Мы говорим об императивности в его произведениях, и это как раз-таки один из признаков исламского влияния на него, потому что именно вот исламская, арабская традиция поэтических произведений, в принципе, литературных произведений, она как раз-таки отличается императивностью определенной, в большей мере, чем, например, православной поэтики, например, древнерусской или там, средневековой, европейской. То есть это прям явно прослеживается именно влияние исламское. Плюс к тому же, как уже, наверное, если мы говорим о его личности, то это человек глубоко верующий, человек, который обучался в медресе, который путешествовал активно по миру и был просветителем не только потому, что он считал, что нужно просвещать, не только потому, что он так думал, а потому что он преследовал цели религиозные, преследовал цели распространения учения исламского в первую очередь. Начальное образование будущий поэт получил в родной деревне Туксанбаева. Затем учился в медресе соседних деревень. Дальше Акмула жил и работал в разных местах. Учил детей, работал плотником, но больше прославился как талантливый поэт-импровизатор. Для меня не все его стихи являются актуальными. Например, стихотворение про мужество, немножко устаревшие взгляды, что мужчина не должен плакать, он должен быть таким сильным. Но мы сейчас живем немножко в новых реалиях, где люди учатся принимать свои эмоции. Мужчина должен идти на войну, воевать и никогда не плакать, а женщина только должна готовить и растить детей. Немножко взгляды поменялись, поэтому не каждое стихотворение находит у меня лично отклик. Специфика даже литературы и культуры в принципе, которая просто была в 19-м и ранее тех веках. Времен все-таки, нынешнего времени. Конечно, но мы же говорим об актуальности, поэтому я решила это просто подметить. Но достаточно многие произведения его, я считаю, что нужно изучать, читать, они находят отклик. При этом, все, если мы но тоже, большинство. если мы говорим о Акмуле как о философе, как о мыслителе, да, то все равно в его произведениях тоже вот я заметил то, что если мы подразделяем на философские категории, то что тут нет какой-то метафизики, он не уходит в какие-то глубинные размышления о природе этого мира, о том, почему он построен. То есть он размышляет в этических рамках, он размышляет в том смысле, как человеку вести. То есть он говорит о бытовом поведении человека и о том, каким оно должно быть. То есть он ограничивается этическими рамками, что неплохо, в принципе, потому что то, как он развивает эту тематику, это достойно любой похвалы. Нужно и очень важно читать, чтобы понимать культуру своего родного края. Именно через эти, казалось бы, простые стихотворения, обращенные к народу с просьбой, чтобы они учились, чтобы они трудились, чтобы они в любой ситуации оставались человечными. Вроде бы простые стихотворения на простые, уже знакомые нам темы из многих произведений, даже из жизни, но они очень важные. И они действительно душевные, написаны очень красивым, простым и понятным языком, чтобы каждый из нас что-то оставил в душе после их прочтения. К слову, тоже интересно подметить то, что Акмула — это один из, в принципе, если мы рассматриваем природу национальной поэтики, то поэту трудно выбраться за рамки национального языка, трудно выбраться за рамки места, где этот язык используется. Акмула, он преодолел эти рамки, то, что он активно изучается не только в Башкортостане, он в Казахстане. Акмула включен в школьную программу. Там он также очень активно изучается в школах, что тоже как подчеркивает его значимость не только в Башкирии, вот как национального поэта, но как поэта, который вышел за рамки за национальные границы и свое учение, свои стихи привнес большему количеству людей. Мифтахиддина часто видели на юге Башкирии. Оттуда он путешествовал по просторам Зауралья. У поэта была уникальная телега со специальными отсеками. В них хранились книги и рукописи, столярные и прочие инструменты. С таким нехитрым багажом он скитался по башкирским аулам верховьев Урала, Агидели, долины реки Миас, а также в степях Казахстана. Имя Акмула, оно как переводится? Белый мулла. И насколько мне известно, насколько я знаю, это имя ему дал народ. И то есть это нам показывает то, что для народа этот человек был очень важен. И он был вправду просветителем, и белый мулла
Ну, я думаю, все понимают, да, значение этой фразы. Руслан сказал, что в Казахстане изучение творчества Акмуллы включено даже в школьную программу. Это действительно так, ведь он путешествовал, когда занимался просветительской деятельностью. И в Казахстане можно посетить даже экскурсию по следам Акмуллы. Называется она. Можно походить по старому городу и заехать за пределы Астаны, столицы Казахстана. Вот. Там много сейчас создано музеев, в которых до сих пор хранятся даже вещи Акмуллы, какие-то записные, может быть, книжки, которыми он редко пользовался, но все-таки пользовался. Я думаю, это подчеркивает как раз-таки то, что Акмулла сумел выбраться за рамки нашего национального языка и внес вклад в мировоззрение не только башкирской литературы, но и литературы, в принципе, тюркской, как таковой. Мы с вами сейчас очень много говорим про Казахстан. Но, кстати, вы знаете, интересный такой факт, достаточно несправедливый, то, что Акмулла вообще в Википедии пишется как казахский писатель. Ну да, это скорее связано то, что большую часть своей жизни он прожил именно в Казахстане. Да, он прожил в казахских степях, и, к сожалению, много его произведений было сожжено. Это очень несправедливо, опять же, очень обидно. И сейчас вот передо мной лежит вот такая вот книжечка маленькая, да, это на самом-то деле карманная книжка, и вот эта книжка, или вот у тебя там пару страниц есть, ты нам показывала до этого, это капля в море всего творчества, которое написал Акмулла. Мне кажется, то, что там было очень много всего. Спасибо большое людям, которые сохранили его творчество. Оно передавалось с аула к аулу, и благодаря этому мы сейчас знаем о таком прекрасном просветителе. Ну вот, наверное, в таком-то случае эти крупицы информации, которые мы имеем, это только их ценности увеличивает в наших глазах, и, в принципе, это должно усилить контроль, значимость и сохранение тех поэтических традиций, в принципе, его произведений, которые до нас сохранились, немногих от тех, которые сохранились до нас. И распространение, потому что я знаю мало людей, которые действительно читали произведения Мифтахиддина Акмуллы. Этой просветительской деятельностью, наверное, должны заниматься не только те, кто называет себя преемниками Акмуллы, сейчас у нас есть современные поэты башкирские, но и просто народ, который должен осознавать ценность этих произведений и расширять границы его чтения. На родине поэта в деревне Туксанбаева Миякинского района создан музей Мифтахиддина Акмуллы. Учреждена премия имени Акмуллы за произведения литературы и искусства. Имя поэта носит Башкирский государственный педагогический университет. 8 октября 2008 года в Уфе был открыт памятник Мифтахиддину Акмулле в одноименном сквере на площади перед педагогическим университетом. Нужно подметить, что на самом деле мои сверстники не особо любят национальную литературу. Честно, они не читали произведения башкирских писателей. Да и я до этого, честно, не особо интересовалась. Да сейчас на самом-то деле не только твои сверстники, сейчас же вообще это не особо популяризировано среди подростков и среди всех детей подрастающего поколения читать национальную литературу, творчество писателей и поэтов с нашей республики. А проблема в том, что даже когда этот интерес возникает, человеку просто трудно это найти, трудно до этого добраться. Это мне кажется, это вот прививать любовь нужно и даже вот в школе, потому что мы национальную литературу почти не затрагиваем. Делать доступным да даже не то, что мы затрагиваем, но как мы это делаем? Это же делают скучно. И поверхностно. Это делают скучно, поверхностно. И не дают выражать свое мнение, как мы делаем это сейчас. Мы просто прочитали, убрали книжку на последнюю полку. Поэтому стоит брать эти книги в библиотеке, стоит интересоваться творчеством башкирских поэтов и писателей, стоит читать и обсуждать это в компании друзей. Стоит сделать книги доступнее. В общем, наша задача как раз-таки ребят подтолкнуть к тому, чтобы они брали книжки, чтобы им было хотя бы чуть-чуть вызвать интерес у них. Как классно, что есть наш проект «Литра», который помогает ребятам и всем подросткам ознакомиться с башкирской литературой получше. Поэтому призываем вас, обязательно ознакомьтесь с произведениями Мифтахиддина Акмуллы и не только, ведь у нас очень много крутых писателей и поэтов.
и смотрите наш проект. Да. О, да. Спасибо вам большое, мои дорогие друзья, что у нас с вами сегодня получилась такая дискуссия очень интересная, что мы обсудили творчество Мифтахиддина Акмуллы. Кстати, хочу заметить, что этот выпуск такой очень интересный. Мы не зацикливались на каком-то определенном произведении, мы просто с вами обсуждали. Это было очень интересно. Вы молодцы. Спасибо. Ну и в конце нашего выпуска по традиции мы слушаем стихотворение на башкирском языке. В этот раз хотим представить великое творение Акмуллы «Башкорттарым укуу керек». Башкорттарым, укуу керек. Арабызда надандар көп, укуу керек. Аңыраюдан уралдагы курккандай. Эй тугандарым, наданлыктан куркуу керек. Илтифат ит, укуганда алыр шәрәфәттәр. Яһилыктан килә ятыр зур афәттәр. Укугандар күктә осыр, һыуда йөзер. Юк турында әүлиялек кәрамәттәр. Укыганга был дөньяла жәләл булыр. Харам тигән күп шәйдәр хәләл булыр. Ырыс дәүләт чишмәһен асам тиһәң, гыйлем һөнәр бердән-бер әмәл булыр. Алтыга берде кушып ханун булмай, сәгатьтә алга борып төн көн булмай. Белемлелек арысландан көчле батыр, шуга атланмай һинең төшең һисен булмай.